Verse 4 of Sri Sri Radha Rasa Sudha Nidhi. I constantly remember the foot dust of Sri Radhika, who's unlimitedly. Constantly. What is the meaning of constantly? Can you explain in English? Мы читаем четвертый стих Расарадха Сатанитхи, и начинается он: «Я постоянно кланяюсь пыли с лотосных стоп Шри Радхи». И Гурудев спрашивает: «Постоянно? Что это значит? Можешь ли ты объяснить это на английском?» Constantly means without interruption, Gurudev. That's the point. Постоянно значит how непрерывно. How it can be possible? When there are not many projects. One-pointedness. Yes. And Narayan Maharaj says, when I become greedy, I'm a greedy for that. Beg, borrow, or steal. Then, because that moment, begging is also very serious to get something. Borrow is also serious to repay back that. No other thinking is coming. And stealing is also very clever person can steal from others. So he is also very constantly fixed there, that moment. That practice of greediness has to become in our life. Что такое постоянство? Это когда идет однонаправленное поклонение, да? Но мало того, что однонаправленное, нам еще нужно очень сильно хотеть, должна быть жажда, вот эта безумная жажда, желание получить, да, это служение. Это как, так же, как воры, например, они очень умные, у них тоже идет целенаправленность, они знают, что они хотят своровать или что они хотят получить. Также и мы должны иметь однонаправленное поклонение и в то же время с большим желанием, с жаждой. Her feet is difficult for me, but I need only dust from her feet. I want to meditate from the dust of the feet of Radhika. That's the meditation constantly is written here in this line. То, что имеется в виду здесь, это постоянная медитация на получение пыли со стоп Радхарани, да? То есть мы должны медитировать, мы должны хотеть и думать о том, чтобы получить эту пыль со стоп Радхарани, и причем постоянно. And that need your bhajan. Bhajan helps you to develop this point, one-pointedness. И для того, чтобы усилить эту жажду, для того, чтобы увеличилось это желание, вам нужен баджан, постоянный баджан, и только с помощью этого постоянного баджана у вас будет усиливаться это желание и жажда. Сева also helps. Сева также помогает нам. Продолжай. I constantly remember the foot dust of Sri Radhika, whose unlimited power. I instantly subdues even the supreme person Sri Krishna. Я постоянно кланяюсь пыли с лотосных стоп Шри Радхи. Ее безграничная сила покоряет даже верховную личность Шри Кришну. What is mean subdue? Что значит покоряет? He becomes controlled by her love. You see,
Ее любовь его контролирует. Subhumans? Smaller. Subdue, what is explanation of subdue? Что за значение? He becomes submissive, Gurudev. Он подчиняется Гурудеву. He is never submissive, very naughty. His nature is naughty. No. But her love makes him very soft. По природе Кришна какой? Непослушный. Да, какой у нас Кришна? Он непослушный такой, шалунишка, все. Но ее любовь делает его покорным. He made to dance whole world, and we are dancing. Он заставляет весь мир танцевать, и мы все танцуем. And he control us. So, и он нас контролирует. Control us, and we are. He control us, and we are puppet. Dancing. Он контролирует нас, а мы как марионетки танцуем. Now he, the supreme personality of Godhead, he dances like a spin. Yes. Around. He's spinning around. It's been like a disc. You see? Он верховная личность Бога. Он верховная личность Бога, да? Кто есть? Сам наивысший Господь, и он крутится, как вила вокруг Радхи, да? Крутится вокруг нее, как вила. Радика. Prema Guru, Gopinath says, Ami Sishya Nata. I'm only dancing boy. My Guru is Radhika who teach. Вот Гопинатх говорит, да, стихи, что я просто танцующий мальчик, и я танцую под дудку Радхарани. Why not bhakti is coming? Why miss bhakti? Почему бхакти не приходит? Why we are far? We are in influence of the Maya because we not recognize this bhakti devi. What coming from Radhika? She is the guru. She is the guru, and in the front of guru, you glorify his disciple, and you don't recognize guru. It's a big apparatus. So bhakti is not coming. Почему не приходит бхакти? Одна из причин – это то, что мы очень сильно погружены в майю, да? То есть мы настолько погрязли в этом, в реальности в этой. А на самом деле Радха, она является гуру, да? И когда мы не признаем гуру, когда мы прославляем ученика гуру, то есть ну, это является большой парадхой, и тогда бхакти не приходит. Right. Правильно? Prabhupada sang one song, Bhajahu Rema, right? Есть одна песня, да? Pujan Sakhi Gan. Are worship to Guru, but you have to ready to Atma Nivedan.
to your истине. То есть там в песне говорится, да, что я поклоняюсь гуру, но нужно при этом быть атманиведана вашему иштадеву. And if you not offer your heart and soul, your feelings to the your istadev, then your worship goes in vain. Nothing, you don't understand anything. Atmanivedan means atmanivedan means you give yourself. This is atmanivedan. То есть немножко зависает интернет. Нужно быть атманиведанным, да, что это полностью предаться иштадеву, то есть должно быть и любовь, и поклонение, и преданность должна быть иштадеву, то есть должно быть правильное настроение во время баджана. Gurudev, it means when we glorify Krishna as a disciple of Radhika, so bhakti is not coming, right? 100%. Krishna is created by material maya. He is the creator of the maya. He create my senses. He create the false ego. He create all the condition in me. He create the soul also, part and partial. But in the circle of this creation, he put the body, he put the senses, lower senses, upper senses, Vaishya senses, mana belly. Always you have arranged to food it, feed it. Is a business, and then he give blood. If you not stop feeding to him, he will stop giving blood to you, and we will die without food. So it's a Vaishya. Kshatri is this. They have no mind and no intelligence here. They can do anything. Fighters, you see. But Brahmana has so many senses, eyes, nose, mouth, ear, my intelligentsia, my mind is influenced with the false ego. It's all controlling us. Who created this? My Radharani? No, it's a Krishna business. To keep out to us from the knowing to yourself that you are so. This is the point. I will translate them. 100%, we can translate long things. So I say all the <Yeah. laughs> But not maybe every single word. Yeah. But you give all feelings of what you understand, that the beauty of your translation. Go on. Говинда Махини задала вопрос. Так это получается, если мы поклоняемся Кришне как Даси Радхи, да, ну, то есть В этом настроении, то получается, у нас тогда и бхакти не будет. И Махарадж Гурудев, он отвечает: ну так давайте разберемся, а как все происходит? Кришна, кто такой Кришна? Кришна, он дает нам вот эту иллюзию, да, этот иллюзорный мир, он создает ее, он создает он дает нам тело, наши чувства, наши вот эти все эмоции, наши переживания, то есть мы находимся в этом круговороте майи постоянно, и более того, мы должны постоянно подпитывать и наше тело, да, и наши чувства, потому что если мы не будем кушать, например, да, то мы тогда убьем, и вообще там и кровь должна поступать, и дыхание должно быть, да, то есть это такие необходимые вещи. Вот.
И получается, что Кришна, как бы он это все создает, вот, но не Радхарани, да, это все от Кришны идет. И если мы посмотрим на брахманов и на кшатриев, то кшатрии, они очень такие сильные, активные, они там могут там, ну, бегать, там, бороться, там все, но у них недостаточно, ума хватает. А вот брахманы, они очень, то есть у них все, у них и тело, как бы, и чувства, и сила, и ум, и интеллект, и ложное эго, да, все это. И они, брахманы, имеют те знания, которыми они могут контролировать ум. И это самое главное. То есть, когда ты осознаешь до конца, кто ты, не просто живешь в этой мае, в этих чувствах, переживая какие-то свои внутренние иллюзии, а ты осознаешь на самом деле, кто ты, и умеешь контролировать ум, и направляешь ум в нужное русло. That's it. И check all individual person means the body, this all covered with the condition, marginal and independence. Because he is independent, his part and parcel also want to be independent. And Krishna is very independent. He's not controlled by anyone. My nature of the soul is also very independent. Вот если посмотреть на Кришну, да, он очень независимый сам по себе, а мы являемся частички Кришны, да, хотя мы пограничная энергия, но все-таки у нас тоже это есть, мы тоже независимые. У нас есть свое тело, у нас есть своя какая-то, ну, личность, да, и мы так же, как и Кришна, становимся независимыми, мы хотим быть независимыми, и у нас есть эта независимость в какой-то степени. So how all things are there inside me, and how this mercy can come that I can give some time to concentrate myself in the soul? Impossible for me. By the grace or by without mercy is impossible. И как тогда можно все это контролировать самому себе, да, если у нас все эти чувства, все это развито и ну, как бы все это происходит помимо нашей воли, как мы лично можем это все контролировать самостоятельно? Это невозможно без милости. То есть нам нужна милость для того, чтобы мы могли все это контролировать. Сами нам самим это не под силу. And why not Gurudev say to me all details? He also not telling. What Gurudev? Guru also not say this. Why? My realization come because we are not qualified to understand. Вот надо достать. We are not ready to understand. Я вчера зашла еще в Рускон поесть. Там уже у них обед. Джаянти, выключите, пожалуйста, микрофон. Джаянти, там у вас звук идет, вы разговариваете, мешаете, пожалуйста, выключите. So Gurudev said, no. Chant this mantra. By chanting, your all covering will be clear. Then I will explain you, and then you will accept it. I don't know in what happened, but translate. Почему Гурудев тогда не говорит об этом, да? Почему Гурудев не объясняет такие вещи? И моя реализация, мое понимание в том, что просто вы еще можете быть не готовы к этому. И что нужно сделать? Нужно побольше повторять святое имя, да? То есть повторяйте святое имя, повторяйте, постоянно произойдет вот этот прорыв, очищение. И тогда, когда вы будете готовы, Гурудев, он вам скажет, да, он вам объяснит. И тогда вы поймете,
Но пока вы еще не готовы понять, то Гурудева может это даже не объяснять. And who like to chant, who is greedy to chanting, all the vision become clear. А те, кто хотят повторять святое имя, те, кто готовы, и те, кто хотят, тогда их видение очистится, и они поймут. And this is the grace of chanting that all I can accept and understand it. Вот это и есть милость повторения святого имени. Когда вы повторяете, тогда вы все примете и все поймете. Чето дарпанам марджанам. Мане, what is happening our inside and all that covering dust is becoming clear now. I can see it. Чето, вот этот стих, что это значит? Это значит, что когда вы повторяете святое имя, то зеркало вашей души, оно очищается, очищается, да? И вы начинаете видеть. Then Krishna's 10-10 Bhagavad Gita. Then we reach to understand, fixed my mind in Krishna. 100% I have no doubt in Krishna. Fixed, no doubt. I don't want to see him. I don't want to see as a God. I want to love him. Because I want to love him. He's so great that he bring me in my from long distance to the local. I can call local call. I can come to my soul consciousness. Давайте еще раз вернем. The soul is connected with soul, soul, and soul is looking to the super soul. Soul, my soul is looking only to the Krishna. I want to love him now. I want to be close to him. Если мы читаем Бхагавад-гиту, да, Прабхупада, комментарии Прабхупады 10.10, мы должны принять Кришну, да, мы должны фокусироваться, но при этом мы должны понять, что мы не просто хотим видеть Кришну, мы должны любить, да, мы должны любить Кришну, а не просто поклоняться Ему как Богу. И тогда наши чувства, наша душа, она соединится со сверхдушой, да, произойдет вот эта вот связь. Постепенно. То есть нам нужно принять, с одной стороны, нам нужно принять, опять же, Джаянти Диди включилась, что-то там, звук. То есть нам нужно принять Кришну, да, принять эту любовь, утвердиться в этом сознании, да, и при этом еще повторять святое имя, и таким способом, вот с комбинацией всего этого, произойдет очищение, и начнутся. Ну, пойдет продвижение. Вот. Then Krishna say, serve dharma na pratyaje, leave all your religious principles and activities and come to my one. Surrender to my one means you will get the final, what you say? Ultimate goal of your life. You know? Кришна говорит, да, предайтесь полностью мне, оставьте все религиозную деятельность и какие-то действия, просто предайтесь мне. И тогда искренне, если вы это сделаете, вы достигнете конечной цели. Most dearest loving
is Radhika, said to go to her shelter to understand. И самое милое, да, самое прекрасное, это кто? Радхика. И нужно принять прибежище у нее. И если вы примете прибежище у нее, тогда вы поймете. So why this is happening? Why happening? Because in condition, in my purusha abhiman, I cannot open the vision. I cannot understand to serve to Radhika. Why? I want to see the God in my purusha abhiman. I'm a doer. I want to go to God. I want to see God. And this all become vanished. We have no interest to see Him. I want to be always with Him. That is the Prakriti nature, female nature, without coming to the soul consciousness, never is possible in sadhak deha. Impossible, impossible, impossible. То есть если мы во время нашей медитации думаем, хочу увидеть Бога, хочу увидеть Бога, да, то это неправильно, потому что мы не увидеть просто как-то должны там или прийти куда-то. Но мы должны хотеть быть с Богом, да, то есть мы должны хотеть не просто каких-то... То есть это наше мышление, это мышление обусловленной души, да, то есть мы рассуждаем как обусловленные души. Но нам не нужно просто хотеть его увидеть, там куда-то попасть или что-то, а нам нужно искренне, как бы изнутри нашей души, как, да, от сердца искренне хотеть быть с ним, предаться. Gurudeva, Radhe Radhe, can I ask, please? In this, Gurudev? Yeah, listening. Here in this verse it is said that I constantly remember the food dust of Shri Radhika. What means to remember her food dust? What it means? My mind is not going out from that. Remember means food and food dust. What means food dust? Brajraj, Vrindavan. Yes. And how? How to remember the food dust? What's the deeper meaning of this? Because meaning of this, the pastime. Food dust makes the pastime. The supreme personality of Godhead and the Supreme Lady of the Universe, they have never used sleeper in Vrindavan, not Krishna, no Radhika. So that food dust is only you can get it in Vrindavan, not in Russia, not in... This is the Krishna world. And Vrindavan is a Radhika's place. Krishna also not use sleepers here because Radhika is not using sleeper in Vrindavan. So this is food dust of divine couple here. And all the associate of the Radharani never use any sleepers. У Говинды Махини вопрос возник тогда. Вот в стихе сказано, что нужно помнить, да, о пыли, памятовать о пыли с лотосных стоп Радхи. А что как мы можем это делать, да, как мы можем вспоминать, медитировать на пыль, каким образом? И тут объясняется, что пыль со стоп Радхики, во-первых, Радхика, она никогда не носила эти тапочки во Вриндаване, да, то есть у них не было сандалий там никаких, никакой обуви. И пыль — это именно лилы, да, это события, которые происходили. И эти события, они все происходили во Вриндаване, да, а не в России.
кстати. Это да, не в России. Вот. Во Вриндаване и там. То есть Вриндаван — это место Радхики. То есть это то самое место, поэтому пыль со стоп Радхики — это лилы, те события, да, игры. То есть нужно повторять святое имя и памятовать, и помнить вот эти игры, помнить Радху, и при этом делать это постоянно, медитировать на это. Это и значит помнить, вспоминать, да, медитировать на пыль. То есть на саму Радху, на Вриндаван, на ее игры, на близких. Гурудев? When I was child, I'm coming to Vrindavan with my father, mother, grandfather. The king, my grandfather, and he has a sleepers, but in Vrindavan he never used that sleeper. I never see any place. The others are talking, are it's too hot here, feet. They will burn their feet, and he walk like this. Empty feet. I never seen his feet at that time. I also think my grandfather became crazy or what. Why not he's like wearing the sleeper and something. He never wear any sleeper. And he walk like this. And he goes to take Madhukari every Brajvasi home like a beggar. And he goes to listen all kathas. When the katha happening, he goes and listen. And our classes also school. So they bring me, two person bring us also. So we sit, but we are small child. We want to move, we want to talk something. I and my brother, so from backside, one person pulled my t-shirt or pants that took me quiet. Listen, Katha, we don't understand Katha. We are small, 5-6 year old child, 7 years. We jump here, there, but they pull it to sit quiet as we have to listen that. I don't understand that time, but now it's revealing to me. When you listen any vibration, good or bad, it automatically reveals you, no? So this, I feel it. Ну вот воспоминания, да, поделился воспоминанием Гурудев, что когда он был маленьким, там 5, 6, 7 лет, он приезжал вместе с родственниками во Вриндаван. Приезжал он там с мамой, с папой, с братом и с дедушкой. И вот что интересно, дедушка его, он ходил обычно в обуви, но когда он приезжал во Вриндаван, он ходил босиком. И это было так странно, потому что... Ну, он всегда ходил в обуви, но во Вриндаване он ходил босиком. И он говорит, я был тогда такой маленький, сколько там, 5, 6, 7 лет. И я смотрела на него и думала, что дедушка с ума сошел, что с ним происходит такое вообще? Почему он ходит босиком? Вот, и тогда я этого не понимала. Также дедушка, он очень сильно любил слушать катху там, и он ходил везде, по всем домам, то есть с удовольствием заходил и слушал очень много катхи, когда он приезжал во Вриндаван. А мы были маленькие, и брат мой тоже, и мы бегали там, бесились там вокруг. Ну, то есть нам не хотелось вообще слушать даже это все, потому что это... Ну, как для нас, для детей, это было неинтересно. Мы этого не понимали тогда. Но нам все равно как бы сажали нас и говорили, слушай. И мы вроде бы как бы слушали, но в тот момент мы ничего особенно не понимали. Но потом, когда прошло время, у меня появилось много осознаний. Так вот, даже когда ты слушаешь и не понимаешь, но имеешь, ну, это положительные, хорошие вибрации, да, вот такая вот энергия, все равно это очень благоприятно, потому что со временем, даже не понимая чего-то, со временем придет понимание, потому что вы уже это слышали.
So this is the importance of Buddha. Now I understand why not wear. And what is the importance of Madhukari? That I want to share with you. Madhukari means living in mercy, not by my efforts, that I do for myself. This myself practice has to be gone is a Madhukari way. That I live and I first only in begging what will come, I will take it. This is Madhukari. Вот, вот она, вот что такое пыль Вриндавана, да, вот она милость. То есть приезжал, бегал в пыли там с детства, и в результате вот она милость, к чему она привела. А Мадхукари, что это такое? Это когда вы, то есть, это милость. So you said it's a mercy, Мадхукари, it's a mercy for, like, I don't, is it an object? I'm sorry, I don't know this word. Madhukari, what is it? Is it like slippers or it's the begging? Ah, Madhukari, what? That's like asking for money, right? No, food. For food. For chapati. Madhukari, yeah. That's what Brahmins do. I didn't know this special word. Madhukari. This is the most important thing, to live even not bothering for the food. it's like state of mind, like state of living, even. Food for mercy. If what she will give me, I have to eat. That is my living way. Ultimately, it's begging for love. No, begging for love. То есть Мадхукари, вот я... I want to be totally surrendered to you, and I only want to beg your mercy, love. This is Мадхукари. И при этом появляется такое состояние Мадхукари, когда вы просите о милости, просите о любви, и вы как бы, ну, просите, да, чтобы вам дали милость, и вы принимаете то, что вам дают, да, то есть вот что вам дали, то вы и приняли, и нужно надеяться на эту милость, просить этой милости, и та милость, которую вы получаете, сколько вы ее получаете, вы должны быть благодарны, да, с радостью принимать это, вот как милостыню, сколько дали, вот столько и поел, да, или столько и получил. Также и с милостью нужно радоваться каждой крошечки этой милости. Все, что дается, надо радоваться этому и просить, и оставаться в таком вот настроении, просить любви, просить милости. 100-200% is there. They are eating in the kitchen. Eh? And for one king, my grandfather, there is no food for him. Yes, but he likes to go and beg. That is a gap. He teaches us. Ну, например, например, кто-то находится на кухне, и, например, на кухне есть еда, да, и можно поесть. Нет, но он поворачивается и идет и просит. Как? Зачем, если есть еда? Потому что ему нравится просить, да? Это и есть как учение, как пример, когда ты идешь и просишь об этой милости. This is the importance of Buddha and living Vrindavan in the grace of Swami. Вот это и есть важность пыли, да, пыли со стоп Радхики, это жить во Вриндаване, жить в милости Радхи и просить о милости. Это и есть вот это поклонение. Gurudev, last time we read previous verse, and there also was mentioned the pollen of the radicas
food, and it was called in Sanskrit paraga. So her food dust is paraga. So probably it is connected with raga, with love. You can see raga is there. And paraga means, parag is like a flower, yellow things, na? And this way the flower grow in the plant. Paraga. Paraga is a pollen. Pollen, right? Pollen. Like pollen. Pollen is the region to grow the flowers. Region. Reason, yeah. Reason. Это reason. Пыльца, которая, ну, благодаря которой цветок, ну, он размножается, да, пыльцой, то есть он растет. And our region of devotion is that food dust. Mm. To grow our bhakti. То есть в третьем стихе мы читали, в прошлый раз мы читали третий стих, Говинда Махини задала вопрос, и там тоже говорится о пыли со стоп радхики, и называется это словом парага, да? Вот парага, там есть слово рага, да, то есть чувство, любовь и па, и, ну, и задала как, ну, как вопрос, да, что это, и Гурудев, он сказал, что это как получается, как пыльца, то есть как причина, да, по которой мы хотим получить бхакти, то есть наша любовь, наше стремление, парага. Но я не совсем поняла, парага — это прям как одно слово или это все-таки как два слова? Вот. Это одно слово парага, mm-hmm. Просто оно получается, ну, состоит из слова рага тоже. И вот интересно. Ну да, то есть как бы получается одно слово, но оно как бы два слова. Да. В нем есть рага. Это удивительно, что mm-hmm. в слове пыль есть внутри слово любовь. Это да, вот хотелось. Это я тоже удивилась, что как бы вроде одно слово пыль, но в то же самое время два слова парага получается пыль. So we're surprised how one word can contain so many meanings, you know. Just one word. And if you see the Uddhava, the friend of Krishna, and when he entered Vrindavan, and his chariot is running, and the full dust of Vrindavan come to his head, what happened to him? He is surprised to see the tree of Vrindavan. See, what? Trees are going up, but in Vrindavan all trees are going down. What is happening? All they are going down. He is in ecstasy. He is feeling, if you read that, Uddhava, entry in Vrindavan, all jnana is going to be finished and the bhakti start coming to him because of the full dust of Vrindavan. But dust is very highly rasa, full of rasa. Whole day you can talk and never ends. Ну, не очень как-то интернет пропадал он периодически, но что я поняла, что Удхава, он когда въезжал, да, на колеснице, поднялась очень сильно большая пыль, и эта пыль, она, то есть он заметил, он поразился вообще тому, что деревья наклонены вниз. Это странно, потому что они обычно вверх наклонены, а тут они были наклонены вниз, и это его очень сильно удивило, но на самом деле они были наклонены вниз, чтобы принять эту пыль, да, пыль Вриндавана, пыль со стоп Радхи, и это удивительная вещь, и на самом деле это очень глубокая тема, о которой можно говорить целый день, вот так вот, это очень глубокая тема, вот эта пыль Вриндавана. I give long time, she has to read more. Many deep things are there. Only I show you.
Go on. Yes, this is such a such a elaborate subject, Gurudev. Rishika, they talk 7 days, 10 days on food. Yes. Mm-hmm. 7 days. Oh my God. 7 days, 10 days. Of explanation. You will grant only nothing else. This is Vrindavan. Go on. That to meditate. Jnani come to teach here and his Jnan is finished when dust coming. Udava. Mm. Гурдев сказал, что на самом деле эта тема такая, говорит, глубокая, что вот Расика Вайшнавы здесь во Вриндаване, они могут давать катху по 7, по 10 дней подряд. Вообще, представляете, только на тему пыли Вриндаван. 7-10 дней подряд. Это вообще, это, говорит, огромная тема. Я, говорит, могу только чуть-чуть сказать. Вы, говорит, больше изучайте, больше читайте на эту тему. Но это очень большая тема такая. И, конечно, Удхава, вот эти все гьяни, они читают, там изучают, там что-то, всякие священные писания, но когда Удхава приехал в Вриндаван, и когда он прикоснулся к этой пыли, у него столько понимания произошло. То есть это очень такая глубокая тема. And he is praying to be a food dust in Vrindavan. He wants to be plant in Vrindavan. Grass. So now he's praying. Yes. И он... This is many leave, many... Wow. Yeah, translation. И он молится быть кем? Травинкой во Вриндаване, понимаете? Это настолько, ну, такое глубочайшее значение тут есть, что он хочет пыли быть в этой, да? То есть он хочет быть травинкой, чтобы вот быть в этой пыли Вриндавана постоянно. Go on, Suniti, sorry. Yes. Oh, so nice, Gurudev. We love when you are in your flow. We want to flow with you in the dust of Vrindavan. Yes, totally. I constantly remember the foot dust of Srimati Radhika, whose unlimited power instantly subdues even the Supreme Person. And Shri Krishna, and who herself subdue means make smaller. So I need to say, is smaller to the Krishna subdue. This is the power. He becomes dancer. He becomes man. To do, he started stealing, he started behaving naughtily. He liked to steal the clothes of the gopis. He don't know what he's doing. He wants to attract only, not bother for the material world. He wants to subdue in the love of the gopis. Sir, he want to dance for him. He want to dance on the small buttermilk. He want to dance 1 hour. When the gopis make the cow dung. Na, cow dung, you see that? In India, they make cow dung. Cake. And is so they only know how to 20 to count, 20. So 20 counting, and they have to count 100. How to do? He said, Krishna, come and stand. There is no wall. He said, yes. Krishna, stand. And when 20 counting happened, he put one cow dung on the head, like this. So now 20. Again, 20 then. And then put second 2
then again they make 20, 20, 20. Means how many times? Five times. Five times. Then they say, oh, now 100. But now, wait, wait, wait. 100 I have to give to this, 100 I have to give to others. So, 5 more I have to do. I need your head. And he's putting on the cheek of the Krishna, 5 years. That is a wait, wait, wait. They also like to see Krishna. So more I have to wait on 100 times than this. And Krishna is standing and watching the gopi. This is the, what you say the word? Submissive, uncontrolled by love. This is the point of subduing Krishna. His love, he subdued himself. And but this make him, I say this make him supreme. Show me any god, he can do that. This love is so high of Krishna that he becomes supreme personality of God. Nobody can do like him. I have one question. I didn't understand. The gopis, they can count only till 20, right? Yes. Mm-hmm. Gopis. So yes. I just, okay, gopis, that's interesting. So they can count and then they make this dot on Krishna's head. 20, 20, 20. On Krishna's head. That's the first time. Because they need only 20 to count. Oh my God. They don't count. Only they till 20. To count 200, 300, and Krishna, he say 100 I have to count. Then they say more 100 to count. Oh, three person 100 I have to do. So three hundred, they can don't know up to 20, more higher than 20 to count. Wow. So that way, I mean, they use. He's all over them, this, you know, thing. Count and part, you see. And he's not as quite. This is subduing to Krishna in love. Okay. The supreme. Okay, I will. Let me translate it a lot. Yeah. Not sweetness is not beautiful. Beautiful, yeah. Just, I never heard that. You like to only to love, by love come to him. We need the gopi bhava. Why? Because of this. We need to come from our sadhak deha to a spiritual body to share and exchange our love like this. This is the greed to develop to identify my soul and take the shelter of Radharani to come in my ardasi. This is the reason. To reach to this point, Narayan Maharaj say, all is a kripa sadhya. Well, how I can write in one paragraph, or one chapter, or one book? He said, a whole scripture is kripa sadhya. Everyone can do that. Wow. Мы опять начали читать стих, мы его все не закончим. Я постоянно кланяюсь пыли с лотосных стоп Шри Радхи. Ее бесграничная сила покоряет даже верховную личность Шри Кришну. И тут вот опять у нас Гурудев сказал, что покоряет. Какой пример, как покоряется Кришна Радхи? И рассказал Лилу интересную, что гопи, они могут считать только до 20 всего лишь. Вот. А им нужно, например, сделать 100 лепешек, да, из коровьего навоза. Им нужно эти лепешки сделать. Вот. И они не умеют считать до 100,
То есть у них проблема, то есть как им посчитать до 100, если они умеют до 20? Они считают до 20, потом они делают как какой-то, я поняла, шарик такой и наклеивают на лбу Кришне, как заметка, что типа 20, да? Потом опять делают 20 лепешек, опять ему как бы там оставляют такую заметку. И так вот таких вот 5. И когда они считают 5, они понимают, что это сотня. Но им же мало сотни лепешек, им же надо еще больше лепешек сделать. И он стоит, и он покоряется, и как бы терпит, да, и они таким образом с его помощью считают и делают больше и больше лепешек. И вот это и есть сладость. Кришна, та верховная личность Бога, Бог, да, и при этом он покоряется их любви, и он стоит, и он, ну, как помогает, можно сказать, а они делают эти лепешки и просто как точечки такие у него на лбу, и он ждет до тех пор, пока как бы они закончат. Вот, удивительная лила. Это и есть пример покорения, да, то есть как верховная личность Бога, он покоряется только любви. Сам Сундари Прабу, you like it? Как вам нравится Сундари Прабу вообще? Рады-рады. Ача, hey, баба. Beautiful. So I say, in Russian class, I want to say deep because I know Russian wants to go deep. На русском классе? Russian on classes, I only talk deep things because I can feel it. На русском классе, на русских зумах, да, я говорю глубокие темы, обсуждаю и вообще объясняю глубоко, потому что я знаю, что русские хотят понимать глубоко, знать глубоко. И я это знаю, и я это чувствую. Поэтому я и говорю такие глубокие вещи на русском зуме. Thank you very much. From us. So, I constantly remember the foot dust of Sri Radhika, whose unlimited power instantly subdues even the Supreme Person, Sri Krishna, who himself cannot be easily seen. Understand this line nicely. Yes, Gurudev. Now you make it very, very deep for us. This is two books has to know like this. One is Vilap Kusumanjali, and one is Radharasa. This two book has to go like this and do homework. If you not do homework, it will not, trust will flow. You want mercy in your life, you live one day in this life. Whole day it come back and back and back and test it. That is our homework. You see how much rust will come. Go on. Not repeat this. Then I will mad and explain only this. No, she has to translate now, Nandarani. Yes. Her consciousness. Yes. He's also stunned. in to take bath in the rasa. Yes, yes, it's hard. When you translate, it should be totally unemotional. That's the best level of translation. And then I listen to this and I'm like, wow. And yes, emotions, they're not good for translation. Takes a little bit time to come back. То есть мы начали заново читать этот стих и опять прервались.
То есть я постоянно кланяюсь пыли с лотосных стоп Шри Радхи, ее бесграничная сила покоряет даже верховную личность Шри Кришна. So who is are you okay, done? Who himself as a Krishna cannot be easily seen even by the greatest devotees like Lord Brahma, Lord Shiva, Shukadev Muni, Narada Muni and Bhishma. Why you try to see Krishna? Are Brahma, Narada and Shiva cannot understand and see. Why you want to bother for him? This is the mistake. You don't do this mistake if you are intelligent. Many do mistake, but Brahma, Shiva, Narada cannot understand. You are more higher than Brahma, Shiva, Narada. What? How you will understand him? We have to take the first foot dust of Swamini. That's the point. But how you can stop to the preacher and teacher? Because they know only philosophy. They don't know the reason behind meaning of that. What Prabhupada said, if you want to be a normal, read the Bhagavad Gita. Take the center of pleasure-giving potency. Last line and last word. Mm-hmm. Prabhupada, read this. He gives the hint and then he slept that what you like to do, do. You understand, I asked you meaning of the pleasure-giving potency. He said, who give pleasure to Krishna? They are pleasure-giving potency, they are devotees. I said, well, thank you. I know. Please translation, Baba. Rani is not ready. She's coming stunned, you know. No, I can't stop it. I can't stop the flow. She's frozen. Дальше. Которого не могут увидеть даже величайшие преданные, подобные Господу Брахме, Господу Шиве, Шукадеве Муни, Нараде Муни и Бхишме. Вот. А почему? Гурудев говорит, почему не могут увидеть, да? Мы дошли до второй части стиха сегодня, в конце урока нашего. Почему они не могут увидеть? Потому что они не понимают. Они вообще не понимают. Они ищут Кришну, да? Поэтому они не могут понять и увидеть вот эту пыль с лотосных стоп Шри Радхи, да? Все эти гьяни, которые читают священные писания, да, то есть они изучают очень много священных писаний, очень много стихов знают, да, то есть все Кришна, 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 везде Кришна. Но если вы почитаете Бхагавад-гиту Шрилы Прабхупады, да, то он там, да, он там много всего объясняет, но в конце самое последнее, чем он заканчивает вот всю Бхагавад-гиту, он говорит, что нужно, что Кришна, он поклоняется вот этой вот энергии удовольствия, да, а что это за энергия? Это радха и преданные, да, то есть нужно, то есть вся суть вот этой книги, Бхагавад-гиты, все эти знания, все, что он объясняет, все сводится к тому, что нужно стать преданным и стать преданным радхи, да, потому что радха, она ему доставляет удовольствие, и это то, к чему стремится Кришна, к этой энергии, да. А гьяни, которые изучают священные писания, они этого не понимают. То есть многие люди читают, но они не понимают саму суть, и поэтому вот я здесь и объясняю, что такое пыль, да, Вриндавана, что такое пыль со стоп радхи. То есть все эти знания, люди могут их читать, и так никогда и не понять вообще, к чему все сводится. Сводится к тому, что Кришна, он стремится к любви, да, к этой энергии наслаждения, к радхе. Поэтому нам нужно стать
последователями Радхи, преданными Радхи. Тогда мы обретем и Кришну тоже. That's it. I have one question. You love someone. And you have a relation with someone. Like I give you Sanatan and his wife Radhika. They have a love and they have a relation. And they know each other very, very closely. Right? Then I go to the Radhika and say, I know something more about Sanatan. You want to read? I have one book about Sanatan Goswami. I write something very special. Radhika will say, Are, he's my husband. What you write, you ask to me. I know all that. What you say, black spot? Tell what you say. Mm-hmm. What? The pores. Every pore of the person. This guy, Sanatan, that how many he had the which color black, what do you say? Pores. How many pores in his body? How much you know that? Because I have a relation and I have a love. And every day I know better than you what you come to teach me. And if I have no love, and no any relation. I say, yes, yes. Say me what you want to say me. What you want to say me. Because I have no love still. Translate. Yes. Lord, I'm telling very deep thing. I just want to end. Yes. You are now. Come to Vrindavan. Nobody talk about Krishna here. Nobody. And when I go out from Vrindavan, only they are talking about Krishna, 20 years, 30 years, Hare Krishna. Still you are with Krishna. No love with Krishna. Hare, what happened to you? Because I practice impersonal relations. So how I have an understanding of Krishna? How I will know what is, how many pores are there? Are you okay? Then go on. You are a nice religious person, nice religious practice. You are recognized to the society. Funny ideas, but no love. When you love, you know the every pore of that person and every part of that person because you have a love. You no need to ask to others about that person. And if you have no love, 100% whole life you will ask. And never in love will never, because love will never come. You have no any way. Even the flow of water is not there, it becomes stinky. You block yourself. You don't want to flow. And if you don't want to flow, then you stink. And you make the society of stinky. And flow. Flow is the water, drinking water. If there is no flow, there is no drinking water. Yeah. Everybody knows this. Go on. Flow should be there. Да, я вот... То есть момент еще тоже важный, да, про любовь. Интересный очень, что... А если вот задуматься, как понять, вот любишь ты, да, человека или нет,
кого-нибудь. Если ты любишь, вот если человек кого-то любит, да, он знает другого человека, у него очень близкие отношения такие, очень близкие, как там из там времен там Санатана, там, да, пример приводился, или еще какие-то, или в жизни примеры, да. То есть, когда есть вот эта любовь кому-то, то есть, если ты любишь кого-то, то ты этого человека хорошо знаешь. Ты знаешь его настолько, что тебе не надо ничего задавать, настолько хорошо, что даже вот видишь, какие поры на его теле, даже понимаешь, сколько пор на его теле находится вообще, какой он, как у него, какое настроение, все, ты все понимаешь, потому что ты любишь, есть связь вот этого, да, это происходит автоматически. И когда ты любишь, ты не задаешь вопросы. Если ты любишь человека, тебе не надо задавать вопросы, как ты себя чувствуешь, что у тебя происходит, что ты хочешь, и все, потому что ты искренне любишь, и ты видишь, и ты понимаешь, и ты знаешь, и тебе не надо ничего задавать. Ты чувствуешь этого человека на расстоянии, если ты его любишь. Вот, это происходит, ну, это есть, потому что есть чувство любовь. Я вот вижу, я это, в смысле, я слова Гурудева перевожу. Я живу во Вриндаване все время, и здесь во Вриндаване никто не говорит о Кришне, да, во Вриндаване все говорят «рада, рада, рада». И про Кришну, ну, как бы вообще здесь не говорят, говорят про Кришну, как-то не вспоминают. Но только я выезжаю за границы Вриндавана, и сразу Кришна, Кришна, везде Кришна, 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 Кришна. Про Радху вообще ни слова никто не говорит, все Кришна. Я вот, я опять же, это я говорю Гурудеву, да, то есть я общаюсь с разными возвышенными личностями, там, да, которые проповедуют, там, какие-то проповедники, которые там, я уже их видел там, 20 лет назад, одно и то же. То есть они вот, вот на этом вот гьяна, эти знания, там, Кришна, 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 постоянно как бы, и нет этой связи, нет этой любви. И происходит то, что люди как бы ходят вокруг да около, да, то есть они вроде бы практикуют, там, стараются развивать свою бхакти, но в конечном итоге они все равно как бы не приходят к Радхе, и нет вот этих чувств любви. Вот, и он сравнил как бы, ну, с водой, то есть смотрите, любовь, она движется, да, как поток, это чувство, она, это живые чувства. А если нет движения, то что происходит с рекой? Она загнивает, как бы она становится гнилой такой. Ну, вы все это знаете, да, это не секрет, что когда у воды нет движения, она как, ну как она становится? Как болото такое, да? Вот, и так получается и у человека. То есть он вроде практикует, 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 а нет этих чувств, и он начинает плохо пахнуть или по-другому вонять, да? Если грубо перевести, то есть плохо пахнет. И в конечном итоге, когда нет чувств, а только практика и знание, то появляется дурной запах. Получается, что у этих проповедников, ну, они как бы как дурно пахнут, и они ведут за собой других людей. Получается, как движение дурно пахнущих людей. Так выразился. То есть нет этой любви, понимаете, то есть у них нет любви, у этих проповедников, и они ведут за собой людей, которые тоже про Кришну только говорят. И в этом проблема. Нужно принять пыль во Вриндаване, нужно принять эту любовь. И тогда, когда будет у вас эта связь, когда будет любовь, вы будете знать, вы перестанете дурно пахнуть, и тогда будет прогресс, будет бхакти. Так что надо любить, и все будет понятно тогда. Хотя one thing more. I like Krishna. I do Krishna. But when Krishna will become happy? Only if you like him or to serve him. He will be happy when you serve to devotee. Ask my question, who practicing from 20 years, I want to ask them, who serve to his devotee, Krishna will be happy when they will take care of the devotees. Krishna is not happy to make only to him happy, and you neglect and disrespect his devotee. Right or not? So you ask a question, right? To devotee. Yeah, I'm a question. Yeah.
I will translate. То есть вот Гурудев задает вопрос тогда. Смотрите, я, он говорит, я люблю, мне нравится Кришна, да, мне нравится Кришна. Также мы говорим, что Кришне нужно служить. Но если мы служим только Кришне, то есть же еще служение преданным Кришне. И Кришна, Кришне нравится, когда мы ему служим, да. Но в то же время, если мы служим преданным, то ему тоже это очень нравится, да? То есть, когда мы служим преданным, то это нравится Кришне. И вот Гурудев задает вопрос всем преданным, особенно тем, кто давно практикует. Вы согласны с этим или нет, что когда вы служите преданным Кришне, вы делаете также, вы радуете и Кришну? Вот это вопрос был преданным. Body of Krishna, and I make Krishna happy. That way Krishna will become happy. Вот если я только Кришне служу, как вы думаете, он будет счастлив? Только ему. Every devotee has to respect it. Every devotee has to be very love and care. And I will learn this without Radhika. Impossible. Even the Brahma has a doubt in Krishna, and he put in all his sakhas and everyone to the cave. Brahma, creator, has a doubt. Никто не хочет ответить, да, вот у нас есть там русские преданные, как-то все молчат. То есть Кришна, он принимает поклонение, да, но в то же время нужно не забывать о других преданных, потому что мы все находимся как бы под Кришной, да, и нужно хорошо относиться и к другим преданным тоже, потому что они тоже как часть семьи, и Кришне будет тоже, как Кришна тоже будет рад, если вы относитесь и служите другим преданным тоже, так или нет? Просто он задает вопрос, никто не отвечает. Можно, I can give an example. Also. Yeah, give a Radhika, Priya. Yes. I want to listen to. So once we had guests from America and this husband and wife, and her husband is Croatian, and she's American. They live in America, so she was telling a story. They came, devotees invited her husband to give a lecture in some temple. Right, and they're living in this temple. So and when they came, he gave program and everything was fine. And when they were leaving, can you continue? Actually, they were living in this temple in I don't know, somewhere in America, and her husband is 30 years and he's a good preacher, and everybody was glorifying him. But then, you know, she felt, maybe she told you, she felt like... Neglected. She was not happy. So at the end, she wanted to leave, and they had to leave because of her. So it's similar to this example, you know. If we neglect Radhika, nobody will be happy. Nor Radhika, nor Krishna. Radhe, Radhe, so nice. See? Вот рассказали, рассказали историю, да, реальную историю, которая произошла у них знакомые. Вот приезжали, рассказывали, что муж из Хорватии, а жена из Америки, и они поехали куда-то в Америку и пришли в какой-то храм, и муж там давал катху, его очень хвалили его, там его хорошо приняли, очень его хвалили. Ну, и она почувствовала себя такой, как бы, не...
ну, она не почувствовала, что ее как бы заметили там, да, потому что все внимание было брошено только на ее мужа, то есть говорили только о нем. И в конечном итоге все закончилось тем, что они ушли из-за того, что из-за этой ситуации они ушли. Вот. И это хороший пример, то же самое, что если все время хвалить Кришну, Кришну и забывать о Радхе, да, то тогда ну, это тоже неправильно. Вот такой же пример был и в реальной жизни, когда мужа хвалили, а жену забыли. Очень хорошо. 15 minutes more, I'm sorry for that. Because we started late. Мы задерживаемся немножко. Извиняюсь. Извиняюсь, мы, говорит, позже начали и позже заканчиваем. The meaning is this, that we want to know Krishna more. We need the Radhika's mercy. That is Rupanuga. То есть, And I like Rupanuga. Rupanuga means Radhika's Dati. No other devas. That is Rupanuga. Raganuga. Motherly love, friendly love, and this love. Impersonal relation. But Rupanuga is Radha Dasi. That is the special gift of Chaitanya. Rupanuga, Narayan Maharaja Rupanuga. И я хочу завершить, да, сегодняшнее обсуждение и объяснить, что Рагануга и Рупануга, да, Рагануга — это разные настроения, это дружеские, там, родительские и так далее, да, а Рупануга — это именно те, кто следует за Рупой, да, то есть это служанки Радхики, то есть это то самое настроение, которое мы с вами развиваем, то есть очень важно следовать за Радхой, да, а не только концентрироваться на Кришне. Вот как бы вся суть, ну, вкратце обсуждения сегодняшнего. Excuse me, Radhika, Priya and Sanatan, I give you an example for this mistake, just to be giving ideas for everyone. I put you example. Sorry for this. Translate, yeah. You don't understand me. Извините, Радхика и Санатана. я дал вас как пример, чтобы вы поняли эту ситуацию. We are singing Bhakti Vinod song, and so beautiful, I cannot explain to you. Очень, очень красивая песня там какая-то. Красивая, красивая песня. Yes. Bajavarana. Oh, Yashomatinanda. Yashomatinanda. Which Krishna? Yashomati Krishna. Whose Krishna of Yashoda and Nanda. That Krishna. Other Krishna, no business. Bhakti, no song. Believe this. They are Mahajans. Gokula Ranjana Kana, Iskana, who's Gokula, who's always dancing in the Gokula, means Braja, that Krishna, other business, no business.
То есть мы мы поем Яшамати Нандана, да, баджан, и это баджан, посвященный Кришне, где мама Яшода и Нанда, и они, это тот самый Кришна, Кришна во Враджа, которому мы поклоняемся, да, это тот самый Кришна. То есть мы не думаем о Кришне в других местах каких-то, то есть мы полностью сконцентрированы на Вриндаване и на Кришне, который живет во Враджа. Gurudev, can I share some then? Yeah. About the speciality of our Rupanuga mercy that we have from our Chaitanya Mahaprabhu. We were discussing also the other day that why it came all through Rupa Goswami. Why? Translate first. Мы обсуждали, да, вот эту Рупанугу тоже, да, это поведение там. И мы говорили, почему через Рупу это пришло? Почему? And then we are sharing in a small group, and we have this feeling that yes, Rupa Manjari is such a close, the closest friend, because Swami everything she will not share with the Lalita and Vishakha, but she will share everything. She knows every pore of Swamini, every face expression, every feeling, because she is her Rupa, she is the manifestation of her beauty and all her existence, actually. Вот мы обсуждали, почему Рупа Манджари, и мы пришли к тому выводу, что Рупа Манджари — самая близкая, самая, она знает все, да, о Радхе, каждую ее пору, сколько пор, и выражение лица, ее чувства, и все. То есть это не сравнить там с подругой какой-то. То есть Рупа Манджари, она очень-очень близка, она все знает, она все видит о Радхе. So what she can share with her is the most intimate rasa, the most intimate feelings of her love. And then she can come into this planet to share it with us, the bhakti ras, the special beauty of Shrimati Radhika's feelings. И так как она так близка с Шримати Радхикой, то она тогда и пришла сюда, как Рупа Госвами, да, чтобы нам показать и рассказать о Радхе, потому что она так много о ней знает, она так много понимает, она ее любит, она с ней всегда рядом, и она как раз и может нам объяснить, какая Шримати Радхика, и соединить нас с ней. And no one else could have given it in the same way, because she is the closest and the most intimate Dasi and the boss of all Dasis. И никто не мог дать столько понимания, столько знаний об этом, да, кроме нее, потому что она Даси, да, она служанка Радхики, она очень близка ей, и она все о ней знает. Books is not becoming clear what sadhana he is doing. Read all book of Rupa Goswami, you will not understand what which way to go. Take any book of, you will not understand, because the inner sadhana, he never opened any place. Но если вы прочитаете книги Рупы Госвами, вы не поймете ясно и до конца всего, потому что там многое сокрыто, и в садане он не объясняет как бы все такие нюансы. His disciple Jagannath Das Goswami in Rati Manjari, he opened the secret of the sadhana. А вот Радхунат Кадас Госвами, это Рати Манджари, да, он открывает эти секреты, его ученик, ученик Рупы Госвами. Он все это открывает. And one thing you have to know. If you want to know any guru,
you see this disciple, you will know Gurudev what he is doing. Disciples, if he is very attached to Gurudev, he will know all details. Если вы хотите, если вы хотите понять настроение Гурудева, вам нужно смотреть на его последователей, учеников. Если ученик искренне привязан и развил отношения с Гурудевом, то он перенял его настроение, и по ученику вы можете понять настроение Гурудева. This is Gaurapriya. Gaurapriya, she's... Yeah, you see. Gaurapriya. Yeah, she come to Bulgaria to see me. Achha. He's also very close to me. Bulgaria приехала. Mm-hmm. Очень близка. See, so it's Masi, the Dasi who really surrender to Guru, he will know the mood of Gurudev when he practices that. Вот та служанка, которая искренне предалась Гурудеву и следует за Гурудевом, она знает его настроение, и она правильно следует его стопам. And what I practice, my Gurudev said, that I practice. What my Siksha Guru said, that I practice. Who is my Siksha Guru? Narayan Maharaj, Anandas Babaji. I took the essence from there, or as from my intelligence, and I'm practicing. So that is essence of my Gurudev from Narayan Maharaj, from him, Prabhupada. I took something, and I'm clear. Because my Gurudev give me the vision to see that. И я предался своему гуру, да, и я предался своему Шикша гуру. И что в результате? Я слушал наставления гуру, а также кто мои Шикша гуру? Это Нараяна Махарадж, Анандадас Бабаджи Махарадж, Прабхупада Махарадж, да? Они все мне дали эти наставления, и я следую им, и мне все становится понятно. Потому что я предался им, я предаюсь им, я изучаю, исследую за ними, и мне все становится понятно, потому что они мои гуру, и я следую за ними. Джай Шри Раде Гуруде. Mohana, Vrindavana, Natavara. See, my Radha Mohan is a Vrindavan Natavara. Dancing in Vrindavan, the best dancer of Vrindavan. Natavara, naughtiest person. Bhakti Vinod song. Naughtiest person in Vrindavan is my Mohan. Кто такой Кришна, да? Он самый непослушный. Он самый непослушный во Вриндаване. Это мой Мохан, да? Он самый непослушный. But he, what is he? Does he spin like a disc? He spin like a disc. Naughty, but he spin like this. Он непослушный, но он слушается и крутится как кила, да, вокруг. Yeah, thank you. You give so much relishing to me. Спасибо, вы так много сладости даете. I'm very happy with few devotees who is really rasic. I want to give you lotus feet dandavat and give me mercy that I can grow myself.
Спасибо большое за то, что вы присутствовали сегодня. Мне так нравится быть в Зуме вместе с настоящими расиками и вайшнавами. И я хочу попросить милости у вас, чтобы я дальше продвигался и прикасаюсь к вашим стопам и прошу милости. Thank you very much that you spend time with us. Thank you very much. Nobody is the senior and nobody is junior. Никто на самом деле не старший, ни никто на самом деле не младший. В ситха-дэхи нет вот этого старшинства выше, ниже. Thank you very much. Four lines. We read four lines for 2 hours. Thank you very much. Only two sentences. Yeah, 2 sentences for 2 hours. Wow. Hi. You were amazing. So merciful, Gurudev. So much in flow. We are now drowning in this for hopefully many, many days. Yeah, we're hoping for your mercy. We all pray for your mercy and for your dust. Blessing.